Притула. Анатолий, витаю, пане Олеже, витаю, Анатолий, вы всегда номер один. Так что свежая информация от Трампа. Сейчас много акцентов делается на внутреннее состояние Америки, и поэтому мы сейчас будем видеть акценты, потому что тут страсти накаляются. И вот вам информация от Трампа. Пришло время сенаторам, республиканцам, прекратить играть в игры с радикальными левыми демократами и прекратить филипп Бастер, немедленно открыть нашу страну и принять разумный закон. То есть Трамп дальше давит на Сенат, чтобы прекратить вот этот Бастер. И смотрите, что риторика Трампа за последнее время уже он э, демократов не называет, просто демократы, всегда добавляет радикально левыми демократами. То есть, потому что леваки э, тут узурпировали власть и хотели сделать однопартийную систему, конечно, через разрушение полностью Америки. Дальше Трамп пишет, что Сенат США не должен покидать город, пока не будет достигнуто соглашение о прекращении работы демократов. Если соглашение не будет достигнуто, то республиканцы должны немедленно прекратить работу этого... Абструкциониста и позаботиться о наших замечательных американских рабочих. То есть отменить вот этот филибастер голосование 60 голосами, а только обычным большинством. Екатерина Молодит, тоже у нас в эфире. Да, приглашаю всех, принимайте участие. Дальше Трамп пишет, что в то время как цены на скот существенно упали, цены на говядину в коробках выросли, значит. Что-то не так. Мы очень быстро разберемся, если есть преступность, виноватые заплатят высокую цену. Это о том, что Трамп тоже пробует сделать так, чтобы мясопродукты здесь в Америке были, ну, чтобы не росла цена, по крайней мере. А видно по всему, и все усилия, что он прилагает, то есть какой-то саботаж. Он написал дальше, что я попросил Министерства юстиции немедленно начать расследование в отношении мясокомбинатов, которые взвинчивают цены на говядину посредством незаконного сговора, ценового сговора и манипулирования ценами. То есть это не просто как конкуренция между... Когда есть конкуренция, вы знаете, всегда цена снижается. А тут из-за сговора вот этих корпораций происходит такая ситуация. Трамп дальше пишет, что мы всегда будем защищать наших американских скотоводов и их обвиняют в том, что делают мясокомбинаты, большинство которых принадлежат иностранцам, искусственно завышенные цены, ставящие под угрозу продовольственную безопасность нашей страны. Необходимо немедленно принять меры для защиты потребителей борьбы с незаконными монополиями, обеспечения того, что, чтобы эти корпорации не наживались преступным путем за счет американского народа. Я прошу Министерства юстиции действовать оперативно, благодаря вас благодарю вас за внимание к этому вопросу. То есть Трамп борется с монополиями и уже на, на протяжении многих лет, э, я думаю, что многие корпорации э, есть в сговоре для того, чтобы удерживать цену искусственным образом, а это противоречит капитализму. То есть капитализм это и есть соревнование. Так. Э... Яра Красій, Анатолій Янищук, вітання з Рівного, вам теж міцного здоров'я зі Львова. Роман Кулачко, Наталія Селюк, вітаю, пане Олеже. Я теж вас вітаю. Шміль Халолін, Андрій Бобуляк. Пане Олег, чи зможе Трамп зупинити хоча б стрільбу до кінця року, чи ще рік кровавий попереду ваша думка? Андрій, я просто впевнений, що. Трамп націлений до кінця року зупинити. Можливо, там якісь хвости будуть. І я думаю, що це навіть зустріч з Орбаном, вони, якась була вироблена стратегія, тому що основним акцентом було і сам Орбан казав, що найбільша проблема, то що Україна є сусідом, а Україна зараз в війні. Я думаю, що тут стратегічні ще якісь додаткові моменти вироблені. Ну зараз за рахунок того, що дуже багато. Внутрішніх питань тут в Америці, можливо, воно не так сильно попадає в поле зору. Пане Олеже, вам Трампу здоров'я, Анатолій, да, я теж взаємно, Олена Клейн, вітаю. Вітаю, Олена, теж вас. Так що Трамп тут веде боротьбу і на зовнішньому фронті, і на внутрішньому. Але на даний момент акцент, звісно, на внутрішній. І несмотря на те, що це внутрішній фронт, все одно. тут действует, э, действует один тот же принцип. Мир через силу, то, что мы назвали наш стрим, потому что э, должен быть сильный э, президент, и, соответственно, все эти леваки, коммунисты, они должны понимать и их место, а их место вообще нигде. То есть они должны быть вообще уничтожены как, э, как фальшивое как фальшивое направление, как, как просто Э, как сатана. Можно так еще сказать. Богдан Борисович, привет из э, Бессарабии, 5.10. О, -50. Марина Ротар, витаю, пане Олеже. Витаю, Марина, Завжди вас рады бачити. Что Трамп пишет дальше, что проведение саммита G20 Южной Африки это настоящий позор. Э, э, Африка африканеров, потомков голландских поселенцев, также французских, немецких иммигрантов убивают и убивают. Их земли, фермы незаконно конфиску... конфисковывают. Ни один представитель правительства США не, по... не приедет на саммит, пока продолжаются эти нарушения прав человека. С нетерпением жду встречи G20 в Майами, штат Флорида, в 2026 году. Таким образом, Трамп игнорирует вот это собрание G20. Это тоже... Это G20, одна из структур глобалистов, которых мы с вами перечисляли, которым ну, вот эти э, национальные структуры глобалистические, типа ООН, здравоохранение, всемирное здравоохранение, к нему относятся вот эти, и G20 то же самое. Плюс э, Евро, Евросоюз и, ну, и так далее, много всяких этих организаций, которые стали над, странами и практически э, решая вопрос расставляя своих там президентов премьер-министров и так далее можно сказать что узурпировали в, э, власть плюс МВФ плюс этот э, всемирный банк плюс ФРС с которым трамп сейчас ведет борьбу я думаю тоже до нового года решится вопрос так что ну, трамп игнорируют, и я не исключаю, что этот G20 вообще, наверное, не поедет. Хотя эти первым классом хорошо кушать в хороших дорогих ресторанах то есть просто воруют воруют деньги налогоплательщиков больше ничем они не занимаются включая вот эту организацию оон Валентина Громова, Хай, тоже вас витаю. Трамп уволил 140 тысяч чиновников и продолжает увольнять всего чиновников считается в федеральных в Соединенных Штатах 2 миллиона федеральных чиновников. Таким образом, уже сколько 10% это было бы 200 тысяч, то уже будет приближаться, потому что этот процесс идет однозначно, Идет увольнение. Теперь у меня вопрос. С 2019 года Зеленский шоу уменьшил количество бюрократов. Оно только выросло. А сейчас количество людей уменьшилось вдвое в Украине. А количество бюрократов, считайте, удвоилось выше. То есть еще одна нагрузка. И теперь вот это поднимать налоги, добавлять на граждан. Надо просто уволить 90% бюрократов. Таким образом, и самое главное что люди только увидят облегчение, потому что нет чиновника, нет проблем. Таня Злуцкая, Любовь пишет, Марина Ротар, Витаю. Так что такая, такая ситуация. То, то есть Трамп занимается кроме декоммунизации, э, деисламизации, дебюрократизации, в том числе внутри Соединенных Штатов Америки. А бюрократы всех стран, они сильно объединены. Вот это толсократы как раз устраивают э, войну. И та ситуация в Украине, что на данный момент, это однозначно их рук дело. И э, надо будет в э, Украине делать точно то же самое, что делает Трамп. Сокращение бюрократии. Э, уменьшение нагрузку на налогоплательщика и запускать экономику. А для этого нужны прозрачные налоги и не вмешательство государства в, в экономику страны. То есть предприниматель должен заниматься экономикой, и сама конкуренция и рынок решит все проблемы. Тоже Трамп э, пишет э, про Вивека, Вивек Рамасвами баллотируется на пост губернатора Великого штата Огайо, место, которое я люблю, которое он трижды выиграл по-крупному в 2016, 2020, 2024 годах. Вы помните Вивек Рама, Рамасвами, это такой, он практически кандидат номер два, набрал рейтинг в, на, на выборах, на гонке в выборах 2024 -го года. И... И он сам по себе либертарианец, он четко стоит на тех позициях, и, соответственно, вы помните, я рассказывал в предыдущих стримах, я с ним встречался, вываривал там и по Украине ситуацию, и по Америке, но он настоящий либертарианец. Трамп пишет дальше. Я хорошо знаю Вивека, соревновался с ним, и он нечто особенное. Он молод, силен, умен. Вивек также очень хороший человек, который искренне любит нашу страну. Став нашим следующим губернатором, век будет неустанно бороться, за рост экономики, снижение налогов, регулирование, продвижение концепции, сделанного в США, отстаивание ведущей роли Америки в энергетике, сохранение нашей теперь очень безопасной границы, безопасность, предотвращение, предотвращение миграционной преступности, укрепление наших военных. Ветеранов, обеспечение закона и порядка, продвижение честности, выборов и защиту нашей постоянно находящейся в осаде второй поправки. Но тут Трамп, вот когда комментирует по Вивеку, он все либертарианские в принципе, принципы перечисляет. В Вивек мы с вами станет великим губернатором Охайо и полностью всецело его поддерживаю, он никогда вас не подведет. То есть полная поддержка. Вивека э, Рамасвами. И мы с вами и на предыдущих стримах о надлив же. Тоже в нас в эфире. Вітаю, пане Олеже, вітаю вас тоже. Валентина Громова, э, Лениха Волянюк. Тоже в нас в эфире. Так что мы с вами перед этим говорили, что не исключено, что Трамп все-таки должен добить эту дем левацкую, как он называет партию. В конце концов, не исключено, что будет на следующих выборах в 29-28 году, допустим, либертарианская партия, от Вивека Рамасвами с вами, и э, республиканская партия мага. Вот это было бы как раз соревнование здравого смысла, здравым смыслом, за что мы с вами и выступаем. Комиссаренко тоже хай. Так что еще, я уверен, что победит ВИВЕК, и это будет будущий сенатор, а потом быстрее всего пойдет на выборы следующего президента. Я рекомендую республиканцам в Сенате, пишет Трамп дальше, сотни миллионов долларов, которые сейчас направляются в страховые компании, высасывающие деньги для спасения ужасной системы здравоохранения, предоставленной Обама Кер. Ну, это полная катастрофа, это был Обама Кер, тут она провалилась. Были направлены непосредственно людям, чтобы они могли купить свою гораздо лучшую медицинскую помощь. То есть Трамп предлагает отдать вот эти деньги федеральные, что выделяется на страховые компании, непосредственно всем американцам. И это, я считаю, правильное направление и у них остались бы деньги. Другими словами, взять деньги крупных плохих страховых компаний и отдать людям и ликвидировать с учетом потраченного доллара худшую систему здравоохранения в мире, Обамакер. Кроме того, нам все равно нужно ликвидировать этот Филипп э, Бастер. Ну, то есть после принятия Филиппа это, я думаю, может быть одним из этапов для того, чтобы... Э, чтобы э, ограничить вот все эти растраты. Ну, Орбан вчера был э, с Трампом, вы знаете, в Белом доме, я считаю, что это еще э, Венгрия, еще один союзник. Трамп все время хвалил за то, что Венгрия осталась Венгрией. Вот вам еще один пример, что Польша осталась Польшей на данный момент за того, что не пустили вот этих э, террористов-исламистов. Венгрия тоже перекрыла кислород, как, как ее не пробовали там этот Евросоюз все время терроризировал, но она устояла. И сейчас вот будущие союзники, я думаю, как раз Польша, Венгрия и, я думаю, добавится Украина в определенный момент. Питание с Херсона, Валентин Петухов. Да, я тоже вас витаю. Ну и хочу еще по Илону Маску поговорить, потому что, вы знаете, сейчас было голосование людей, которые имеют акции Tesla, за то, чтобы сделать пакет, выигрышный такой пакет для Илона Маска, для того, чтобы он оставался в этой компании и дальше гарантированно мог вести все свои запланированные э, вот бизнес-планы. Проголосовали, и Илон Маск получил 75%, то есть поддержки. Таким образом... В чем заключается этот его пакет? Сейчас объясню. Что если компания, сейчас она стоит там 1 триллион, полтора триллиона долларов, что если он доведет компанию там через несколько лет до 8 триллионов долларов, то он получит тогда как заработок 1 триллион. То есть это абсолютно справедливый подход, то есть он не берет никаких денег на данный момент. Если он увеличит компанию сейчас, считайте, 8 раз, он тогда получит триллион. Он и так уже почти триллионер, но я уверен, эти деньги как раз нужны Илону Маску для того, чтобы их потом можно было сконцентрировать на построении как раз межпланетных вот этих его планов. То есть он считает, что, что вообще человечество должно получить мультипланетность. То есть таким образом, чтобы было защищено в будущем от полного разрушения, то есть чтобы был какой-то, должна стать мультипланетными. Таким образом, я думаю, что концентрация этих денег даст возможность в будущем решить вот эти планы Илона Маска. И Илон Маск, там какой-то бюрократ выразился там и выступил против Илона Маска и написал, что Илон Маск хочет стать триллионером за счет американских налогоплательщиков, в то время как мы с трудом можем заплатить даже за продукты. Вот это э, левацкое, левацкое мышление, на что ему, конечно, Илон э, ответил. Вы берете, а не создаете. То есть вы помните, мы всегда с вами говорили, что есть мейкеры, тейкеры, то есть мейкеры это создатели, э, люди, а которые создают продукт, услугу, а тейкеры — это те, что берут, в том числе и чиновник, это тейкер, в том числе и все, кто на государственной службе. И как раз вся и задача человечества на данный момент, что вот этих мейкеров должно быть становиться больше, а тейкеров меньше, и тогда все станет как бы головой на ней. Что пишет дальше Илон Маск? Ваше, ваше, мышление с нулевой суммой лежит в основе стольких зол. Как только вы осознаете, что цивилизация – это не игра с нулевой суммой, а что ее суть – производить гораздо больше, чем потреблять, а э, становится очевидно, что путь к процветанию для всех просто позволит создателям зарабатывать, то есть не мешать бизнесу, не вмешиваться в бизнес. Что касается Тесла, реальность такова, что э, мне ничего не дали, пишет Данил Маск. Однако, если я приведу Тесла к тому, что она станет самой дорогой компанией в мире, она станет, станет такой в течение пяти лет, акционеры проголосовали за это, он сказал, и он получит 12%, что будет соответствовать где-то этому триллиону. Любой желающий может присоединиться к этому процессу, может купить акции Тесла. Кстати, можете над этим подумать, потому что в будущем, учитывая рост Теслы, Будущее будет выглядеть таким образом, что есть люди, которые имеют Tesla, Tesla shares, а есть, есть, которые нет. То есть есть люди, которые смогут получить дивиденды, а судя по тому, по росту, как выглядит компания Tesla, то она, считайте, до 2030 -го года будет стоить как минимум в 10 раз больше. Если Tesla всего лишь станет компанией, там 2 триллиона написал Илон Маск, я ничего не получу. То есть условия такие, что когда он достигнет вот этих 8 триллионов, только тогда он сможет забрать 1 триллион. Который, опять же, он же их не съест и пароходы не будет покупать, он все будет перемещать и концентрировать эти деньги для того, чтобы освоить космос. Это отличная сделка акционеров, поэтому они подавляющим большинством проголосовали за ее одобрение, что я безмерно благодарен. И они добились этого гораздо большим отрывом, чем вы выиграли свои политическое место. Вот именно, что демократы, которые идут там на выборы, набирают сколько там, 51-55%, за Илона Маска 75% проголосовала. Так что Конечно, надо смотреть. Я считаю, что то, что делает Илон Маск, это в будущем считайте все все направления. И я всегда призываю детей тоже больше присоединять к этой информации, чтобы следили за технологиями Илона Маска. Возможно, в будущем они найдут какую-то свою профессию, потому что все эти колледжи, университеты это сейчас. Сильно под, под большим знаком вопросом, тем более в Америке, которые они полностью левые. Там идет нормальный здоровый ребенок учиться, а потом выходит абсолютным леваком, бегает по митингам с этими хусидскими всякими и исламскими флагами. Поэтому тут лучше пусть они акцентируют толкайте ребенка к тому, чтобы он все-таки изучал все направления Илона Маска. Я думаю, что это ему в жизни поможет. Так что, э, что пишет еще Илон, что причина неэффективности государственных программ заключается в том, что в отличие от коммерческой компании, у них нарушена обратная связь для улучшения, поскольку они являются монополистами, установленными государством, и не могут прекратить свою деятельность, если клиенты недовольны. То есть если государство что-то накосячило, чиновник скажет вам, извините, но не получилось, и спросу из, из него ноль. И обычно так и происходит, потому что все время бюрократия разрастается, соответственно, и ухудшается и качество, и услуг, и вообще все, что делает государство, можно считать, все, к чему оно прикасается, превращается в дерьмо, как всегда. Поэтому надо понимать, что поддержка общества должно сформулировано, должно быть сделано таким образом, чтобы была поддержка индивидуума и максимальное невмешательство государства в экономику. То есть в дела предпринимателя. Предприниматель все и, и свободный рынок смогут сделать благополучие однозначно. И Хавьер Малей тоже поддержал Илона Маска и сказал, что это то, что вы, Илон, сказали, это мастер-класс вот Илона Маска. Так что вы видите, Хавьер тут тоже среагировал. Ну и вся проблема еще в том, что за последние Десятки лет, можно сказать, история, система стилумов, стимулов и наказаний искажена и абсолютно перевернута. То есть стимулируются те, что не работают, и, и дармоеды, а те, что работают, у них максимально э, ресурсы отбирают. Таким образом, оно как раз и, и ведет к этому э, лже, э, вот, это, вот этому направлению социализма, коммунизма и так далее. Так что и Трамп сейчас применяет мир через силу внутри страны, что демо и, и политпаразиты понимают только силу. Поэтому я считаю, что э, нам стоит поддержать Трампа, следить за тем, что он э, делает, потому что все надо будет тоже сделать и в Украине, а, а именно дебюрократизировать общество и построить на совсем э, по других принципах, то есть поменять систему. Если не поменяется система, то вот этот э, Украина с этого совка левацкого совка и плюс э, еще и под давлением с одной стороны кигибистов, с другой стороны вот этой левой Европы он ни, никогда не выберутся. И наша наш принцип, что в будущем Украина должна иметь Единственного правильного союзника, номер один, это Соединенные Штаты Америки, а именно консервативное крыло, чему мы всегда э, призывали. Так что и Трамп пишет, что, дорогие американцы, наше движение далеко не завершено. На самом деле, наша борьба только началась. Это абсолютная правда, потому что за э, больше чем сто лет вот этого искажения и убийства людей, и превращение людей в рабов выбраться за короткое время не удастся. И мы видим это по ситуации в Нью-Йорке, то, что выбрали сейчас вот этого исламиста-коммуниста. Но я уверен, что это может сыграть на руку даже республиканцам-консерваторам. Они еще быстрее, быстрее, возможно, будут принимать решения, понимая, что куда вообще клонят, клонят вот эти леваки. Поэтому я думаю, что тут, возможно, надо, и Трамп призывает воспользоваться даже вот этим моментом. Татьяна Бушкалек доносит, доносит, Трампу, что украинцы хотят мэру любой ценой. Да, ну это от меня зависит, я это делаю, но и вы тоже в трус-платформе, X-платформе должны участвовать и, кроме этого, распространяйте эту информацию, чтобы нас было больше. Хавьер, Хавьер Милей, чем больше нас, тем меньше их. Любовь, что он, что он делает, использует страны как источник сырья. Я не понял, в чем вопрос. Так что такая информация. Сейчас посмотрим, может, что-то новое есть от Трампа. Не, вот тот последнее, что он рекомендовал республиканцам чтобы миллиарды долларов, которые выделяют на страховые компании через Обамакер, дать напрямую людям, это будет лучший эффект. Так что такая информация на сегодняшний день. Спасибо всем за внимание. Завтра увидимся. До завтра.